почему ваш ремонт может затянуться на год. Пройдемся по основным видам работ, которые увеличивают срок ремонта. Первое. Потолки из гипсокартона. Их давно уже пора менять на натяжные, потому что по внешнему виду натяжные потолки никак не отличаются от гипсокартоновых, но по работам они займут всего лишь пару дней, в отличие от 30. Теневые плинтуса и скрытые двери. И еще плюс время работы. Третье, конечно же, это мебель на заказ. Она очень сильно увеличивает срок ремонта. Я не призываю всего этого не делать. Я призываю только учитывать свои ожидания во время планирования ремонта.